Если мы берем войну в Афганистане и войну в Украине сейчас, то почему там давали стингеры, а здесь пока еще не дают? Во-первых, если вы сейчас здесь дадите кому-то джевелин, то кто вам гарантирует, что уже послезавтра этот джевелин не окажется в ДНР, ЛНР, в России и так далее, и не начнет стрелять по нам? Но, ну, как показала ситуация под Дебальцево, где кто-то просто забыл подорвать этот антирадарный комплекс, который там стоимостью сколько, 3 миллиона или 3 миллиона, я не помню. 3 миллиона. Полмиллиона. Он показывает, что вот в организации, где все покупается по-прежнему и где все по-прежнему продается, ну, не стоит спешить даже с такими достаточно простыми технологическими новинками, как Джевелин. Это, это первое. Второе. Зачем штатам спешить в данном случае, когда поклевка уже сильна, но и живец еще жив, но щука еще не заглотила как бы, в полной мере живца. Вот. И я просто у себя на фейсбуке приведил такой пример, что когда я был в детстве, то я очень любил ходить на рыбалку утром и вечером после второй смены. И вот когда вечером, вечером был прекрасный клев, и как правило окуни клевали на живцах. И вот меня я очень любил ловить на жильца, потому что это была гарантированно большая добыча. И особенно я любил жильца, который после того, как его съедала одна добыча, выживал и, и ловил следующего окуня. И я доводил э, лучший мой результат три окуня крупных на одного жильца. Вот, вот. Цинизм. цинизм. И, э, э, так вот, понимаете, до того момента, пока Украина сегодня это живец, да, который, э, который не превратился в... Э, в значимого для штата игрока, которым можно, жизнью которого можно было бы не пренебречь. Мы, несомненно, движемся в направлении того, чтобы э, превратиться в этого игрока, причем не благодаря себе, а благодаря тому, что в штатах идет избирательная кампания. Республиканцы сделали Украину контекстом избирательной кампании, Маккейн эта вся компания бегают и так далее. Вот, э, демократы, которые... Обама, который э, уже заканчивает свой срок, он не хочет никаких проблем, и с этим связана его пассивность. То есть, мужик пришел во власть на пацифистских лозунгах, сказал, что мы видим войну, выведем из Ирака, из Афганистана и так далее. Он их оттуда честно вывел и это записал себе в актив. Обама хочет выглядеть как президент, который успешно завершил свою вторую президентскую каденцию. И этим заполнится избирателем. Поэтому он старается не совершать резких маневров. Но демократы. В свою очередь, которые э, также хотят выиграть на выборах после Обамы, они, увидев, что э, республиканцы превращают Украину в, значимый, э, в значимую тему, одну из, но значимую тему э, избирательной повестки, они тоже начинают входить в эту повестку, потому что понимают, что и углубление кризиса в Украине, и э, углубление кризиса Восточной Европы и э, кризис в отношениях с Россией, если его игнорировать в 2016 году, приведет к тому что республиканцы вчастую их выиграют вот поэтому они начинают входить в эту тему и с этим связано формирование в республиканском лагере э, лобби которое включается в украинскую повестку для нас это огромный шанс потому что когда мы начнем говорить американцам о том, Доносить до американской аудитории. Почему это значимо для них? Говорить нам на понятном им языке. Когда мы объясним американцам, почему мы будем выгодны им в долгосрочной перспективе, как они заработают на нас несколько триллионов долларов за счет того, что мы тут создадим кучу проектов, в которых будут втянуты Теслы, ВПК и много что еще и так далее, и так далее, и так далее. Короче говоря, когда мы начнем говорить на языке большой геостратегии, которая вписывается в понятную картинку мира то нас будут, нам будут не только джейвелины давать, нам будут давать милли... десятки миллиардов, сотни миллиардов долларов, потому что мы станем выгодны и потому что мы станем понятны. Вот. Но для этого нужно говорить на, на, на таком языке. Ситуация не потеряна абсолютно, потому что несмотря на наличие как бы, гавриков во власти, которые сегодня управляют страной, которые абсолютно бездарные, провалили все, что только можно провалить, но, опять-таки, как я уже сказал, в стране есть критическое меньшинство, элиты, э, с одной стороны, а с другой стороны население, которое участвовало в, в, в Майдане, во всей этой майданной ситуации, которые, э, будучи соответствующим образом организованы, это задача повестки 2015 года, прежде всего, способны и говорить на таком языке, и способны переформатировать страну в, таком, в тот удобоваримый и понятный для нормального мира вид, которые позволят нам спустя 30 лет, сидя в этом помещении, с ИВНОЮ, такой космом СВН, как бы вспоминая говорить, что видите, а ведь была такая жопа, а мы все-таки из нее выбрались.